ребята, у нас первый снег. Сегодня 23 сентября, первый снег. Утро. Прямо снег идет. Конечно, он пока тает. На улице очень холодно. С первым снегом. Вот не скажу, что грустно, но и не весело. Первый снег. С первым снегом, друзья. Представляете? У нас еще свекла не убрана. Все. Вчера говорила, надо убрать свеклу. Тает, конечно, но красиво.